в отношении между человеком и Богом. Et dans une deuxième partie, de considérer comment, de manière analogique, cela peut se réaliser en nous, et j'interrogerai donc les vertus de justice et de miséricorde. Во вторую очередь я постараюсь рассмотреть по аналогии, каким образом это затрагивает межличностные отношения. Таким образом я обращаюсь к понятиям милосердия и справедливости. Premièrement, donc, la justice et la miséricorde en Dieu. Во-первых, справедливость и милосердие в Боге. Qu'est-ce que la miséricorde? La miséricorde, c'est la tristesse provoquée par la misère d'autrui. Если брать этимологию во французском, латинском, то милосердие, по сути, это это грусть, которая является из-за того, что мы видим уничижение другого. Потому что во французском miséricorde происходит от того же глагола, что misère, что значит нищета. Tristesse provoquée par la misère d'autrui. Грусть из-за того, что мы видим нищету другого. Cela veut dire que la miséricorde nous fait comprendre ce qu'est aimer dans une situation d'inégalité. Это значит, что милосердие указывает на то, что достойно в любви в ситуации неравенства. Nous comprenons bien ce qu'est aimer lorsque on peut attribuer les qualités, le bien que l'autre représente, ce qui permet l'estime, l'admiration. Легко понять, как проявляет себя любовь по отношению к объекту любви, когда мы видим его достоинства, его сильные качества. La miséricorde supposerait d'aimer là où il n'y a rien à admirer. Qui en est capable? А милосердие предполагает, что мы способны полюбить то, где нечем восхищаться. А кто на такое способен? Dire que Dieu est miséricordieux, c'est donc rappeler d'emblée la distance infinie de Dieu et de l'homme. Говорить о том, что Бог милосерден, это значит еще раз утверждать бесконечную даль, дистанцию, которая существует между Богом и человеком. Entre Dieu et la créature, il est impossible de penser un amour d'égalité, un ami, un copain plus ou moins sympathique. Сложно представить себе отношения любви между Богом и человеком как равные отношения, как любовь к другу, к товарищу, который более-менее нам симпатичен. Parler de la miséricorde au cœur de Dieu, c'est donc se rappeler cette inégalité essentielle du Créateur et de la créature. Говорить о милосердии Бога, заложенном в Его сущности, значит напоминать себе о принципиальном неравенстве, существующем между нами и Ним. Je poserai trois questions. La première, parler de la miséricorde en Dieu, cela contredit-il sa justice? Я поставлю три вопроса. Первый из них такой. Говорить о милосердии Бога, значит ли это отрицать Его справедливость? Deuxième question, parler de la miséricorde en Dieu suppose-t-il que Dieu renonce à sa puissance? Второй вопрос. Говорить о милосердии Бога, значит ли говорить, что Бог отказывается от своей власти? Ce qui renvoie à une troisième question, c'est si la miséricorde est une tristesse, Dieu souffre-t-il? И это отсылает нас к третьему вопросу. Если милосердие – это грусть, страдает ли Господь? Y a-t-il sens à parler d'une tristesse de Dieu? Можем ли мы говорить о грусти Господа?
cela contredit-il sa justice? Значит, первый вопрос. Отрицает ли милосердие его справедливость? Je rappelle que la justice revient à donner à chacun ce qui lui est dû. Напомню, что справедливость заключается в том, чтобы давать каждому воздавать по его поступкам, то, что ему должно. Ce point est important d'ailleurs, parce que pour que l'on parle de justice, il ne suffit pas qu'il y ait deux consciences, il faut qu'il y ait un bien à échanger ou à transmettre ou à distribuer. La question de la justice se pose à propos de nos relations quant aux choses. И это важная черта справедливости. Говорить о справедливости можно, когда есть два субъекта, между которыми происходит и между которыми существует некое благо, которое можно передавать, обменивать, распределять. То есть оно применимо к вещам. Ça n'est pas le fromager qui est juste, c'est le poids du fromage. Мы говорим, что не продавец сыра справедлив, но вес сыра. Et c'est pourquoi Aristote nie que Dieu et les dieux soient justes, car les dieux n'ont pas de poche, ils n'ont pas de biens à échanger, à donner, à négocier. Поэтому Аристотель говорит, что мы не можем говорить о справедливости богов. У богов нету карманов, у них нету каких-то вещей, блага, которые они держат и которые могут обмениваться или распоряжаться. Peut-on alors parler de la justice de Dieu? Saint Thomas, grand lecteur d'Aristote, rappelle que le mot justice s'utilise pour ce que la tradition appelle la justice distributive, la justice commutative. И Фома Аквинский, великий комментатор Аристотеля, говоря о справедливости, напоминает нам о разделении дистрибутивной справедливости или обменной, построенной на обмене. La justice commutative est celle qui préside à l'échange des biens, l'équivalence d'un bien échangé contre un autre. Коммутативная справедливость предполагает, что происходит обмен одного блага на другой, и он равнозначен. En français, on dit donnant-donnant. По-французски говорят «давая, даешь». Дающий, дающий, то есть от двух субъектов определяют дающий, дающий. Il est évident qu'une telle justice ne peut pas exister en Dieu ni dans nos relations avec Dieu, car il ne nous doit rien et d'une certaine manière, nous ne lui devons rien, nous n'avons rien à donner en échange, nous n'avons rien à négocier. И понятно, что такого рода справедливость невозможна между Богом и человеком, потому что Бог нам ничего не должен, и на самом деле и человек, по большому счету, ничего не должен дать в обмен. У нас нечем торговать. La justice distributive, distincte de la justice commutative, est celle qui, non pas échange les biens, mais, comme son nom l'indique, les répartit. Распределительная справедливость, в отличие от коммутативной, заключается в том, что есть некое благо, которое пропорционально дается получателям. Et les répartit à chacun selon ses mérites, ou à chacun selon ses besoins, ou pour une autre raison, comme on partage une tarte. Оно распределяется среди тех, кто нуждается, или в соответствии с заслугами людей, так как мы режем и раздаем торт. Dans la question 21 de la première partie de la Somme Théologie, 21 вопрос в первой части суммы теологии. Saint Thomas dit que c'est seulement la justice distributive qui peut être pensée en Dieu, au sens où il donne à toutes les créatures ce qui leur revient, aux animaux, aux plantes et à la création tout entière.
selon leur ordre. Значит, в 21 вопросе Фома говорит о том, что Бог действует по отношению к творению в связи с, по правилам дистрибутивной справедливости. Растениям, животным, каждой твари Он дает в той мере и в том порядку, который ему соответствует. Il est donc clair que Dieu ne doit rien à sa créature. Таким образом, Бог ничего не должен своему творению. Mais il se doit à lui-même de porter sa créature à son excellence. Но он должен самому себе, он должен вести свое творение к его совершенству. Si Dieu porte secours à l'homme, ce n'est pas parce qu'il le doit à l'homme, ce n'est pas parce que celui-ci aurait des mérites ou serait plus ou moins attachant, mais c'est parce qu'il se le doit à lui-même. Если Бог приходит спасать человека, он приходит ему не потому, что должен ему это, не потому, что у него есть перед Богом определенные заслуги, не потому, что он более привязан к этому человеку, чем к другим, но потому, что он должен это самому себе. Dans Isaïe, au chapitre 43, verset 25, on peut lire. В книге Исаии, глава 43, стих 25, можно прочитать. C'est moi, moi qui efface tes crimes par égard pour moi. Это я тот, кто стирает твои преступления ввиду себя самого. Et je ne me souviendrai plus de tes fautes. И я не буду больше помнить о твоих преступлениях, ошибках. Saint Thomas d'Aquin développe cette idée. Je lis la troisième solution de l'article 1 de la question 21. И Фома тоже предлагает свой ответ. Я зачитаю вам Troisième solution. я зачитаю вам третий ответ на возражение в его 21 вопросе. Dans l'action divine, l'idée de dette peut être envisagée de deux manières. В божественном поступке, действии, идея долга может быть рассмотрена в двух ключах. Suivant que quelque chose est dû à Dieu même ou à la créature. Так как что-то пребывает в отношении долга по отношению к Богу или в отношении долга по отношению к самому себе. Dans ces deux cas, Dieu accomplit ce qui est dû. В обоих случаях Бог осуществляет то, что должно Ему. En effet, il est dû à Dieu que soient réalisés dans les choses les desseins conçus par sa sagesse et sa volonté. Oui. Сейчас я найду цитату. Dans ces deux cas, Dieu accomplit. Sinon, je résume. Сейчас я зачитаю. В этом отношении справедливость Бога есть то, что приличествует непосредственно Ему самому, поскольку Он воздает себе то, что Сам и являет. Это также относится и к сотворенному, которое должно обладать тем, что приличествует занимаемому им месту во всеобщем порядке. En effet, il est dû à Dieu que soient réalisés dans les choses les desseins conçus par sa sagesse et sa volonté.
И этот долг есть прямое следствие того, что соответствует Богу. И так, например, Бог воздает каждому свое. Tем не менее, сам он никому не должен, ибо не он определен к другим вещам, но другие вещи к нему. Sous ce rapport, la justice de Dieu concerne son honneur. Поэтому о справедливости Бога иногда говорят как о продолжении Его благости. Pour lequel, Но по-французски там честь. la justice de Dieu concerne son honneur, pour lequel il se rend à lui-même ce qui lui est dû. То есть сам Бог возвращает себе то, что должно по отношению к Нему. J'explique un peu quand même. Давайте немножко объясню. Qu'une créature soit portée à son excellence. То есть какое-то творение ведомо к его высшему воплощению. Qu'un cerisier soit un excellent cerisier. Чтобы человек, который выращивает вишню, был Qu'un élève soit un excellent наилучшим élève. выращивать, чтобы студент был наилучшим студентом. Cela n'est pas dû au cerisier ou à l'élève, mais cela est dû à Dieu qui voit ainsi accomplir la bonté de sa création. Это отношение, то есть стремление к наилучшему, это не долженствование по отношению к этому садовнику или студенту, но это должно по отношению к тому, что вложено Богом. Quant à la créature, il lui est dû d'avoir ce qui est ordonné à elle, comme à l'homme, d'avoir des mains, que les autres animaux soient à son service, etc. Et ici encore, Dieu accomplit la justice quand il donne à chacun ce qui lui est dû, selon ce que comporte sa nature et sa condition. И это также относится и к сотворенному, которое должно обладать тем, что приличествует занимаемому им порядку. Например, человеку прилично иметь 2 руки, и чтобы другие животные служили ему. И еще Бог осуществляет справедливость, когда дает каждой вещи то, что относится к ее природе и условиям ее бытия. Saint Thomas conclut ce passage en citant Saint Anselme. Saint Anselme s'adresse à Dieu. И в заключении Фома цитирует Ансельма слова, когда Ансельм обращается к Богу. Et s'adressant à Dieu, il dit: lorsque tu punis les méchants, c'est justice, parce que cela convient à leur mérite. Mais quand tu les épargnes, c'est encore justice, parce que cela s'accorde à ta bonté. И Ансельм говорит, когда ты наказываешь злых, это справедливо, потому что соответствует их заслугам. А когда ты прощаешь злых, это также справедливо, потому что соразмерно твоей благости. Ainsi, la justice de Dieu coïncide avec sa miséricorde. Таким образом, справедливость Бога совпадает с Его милосердием. Car elle est l'accomplissement de la créature dans sa plénitude et non pas une solution négociée de moindre mal. Потому что каждый поступок милосердия соответствует полноте его природы, а это не является отдельной формой торговли между добром и злом. Si le père prodigue, le père du fils prodigue, pardonne à son enfant, ça n'est pas qu'il lui doive quelque chose, c'est que comme père, il ne peut que il se doit à lui-même de vouloir l'excellence de son enfant. То есть, когда отец блудного сына прощает его, он прощает это не потому, что он должен сыну, а потому, что он самому себе должен желать наилучшего проявления качеств природы сына. Le pardon n'est donc pas une compréhension des défauts, des limites, des difficultés des hommes. Таким образом, прощение это вовсе не какое-то понимание ошибок, ограниченностей человека.
mais une manière de les reconduire à leur perfection. Но это способ ввести человека к его перфекции. Pour le père du fils prodigue, le fils est toujours resté à ses yeux un héritier légitime. То есть для отца блудный сын всегда оставался легитимным наследником. Il ne lui pardonne их pas, отношений. il ne lui pardonne pas par sympathie, par compréhension de sa faiblesse, mais il lui pardonne parce que la miséricorde est une condition de sa justice. Si le fils peut rester héritier. Он его прощает не из какой-то симпатии или не потому, что он прочувствовал смысл его проступка, но потому что в самом акте прощения заключена вся полнота милосердия. Милосердие, из которого затем извлекается высший смысл справедливости, как отношение должного по отношению к его наследнику. Ainsi, la miséricorde fonde et dépasse. Elle la fonde et elle la dépasse. Милосердие таким образом основывает справедливость и превосходит ее. Saint Jacques, cité par Saint Thomas, dit « La miséricorde exalte le jugement au-dessus de lui-même ». Святой Иаков говорит, милосердие превосходит суждение сверх его и превосходит саму его природу. Reste alors la troisième question, y a-t-il sens à dire que Dieu souffre? Но остается третий вопрос. Можем ли мы говорить о том, что Бог страдает? L'idée que Dieu souffre nous est devenue sympathique. Мы привыкли с определенной долей симпатии думать о том, что Бог страдает. Cela semble le rapprocher de nous. Кажется, что такая мысль приближает его к нам. Cependant, comment pourrions-nous faire souffrir l'être infiniment parfait? Comment pourrions-nous le priver de quoi que ce soit? Но как мы можем заставить страдать бесконечную полноту, или как можем мы ограничивать его в чем-то? Saint Thomas dit donc que lorsque on considère la miséricorde en Dieu, il ne faut pas considérer cette miséricorde comme un affect. Фома говорит о том, что когда мы обращаемся к понятию милосердия, не смотрим его рассматривать лишь как аффект, как какое-то чувство. Nous ne pouvons pas affecter Dieu. Мы не можем заставить Бога чувствовать. De quoi pourrions-nous le priver? Quel droit pourrions-nous avoir sur lui? Почему мы можем думать о том, что можем его ограничивать или можем иметь влияние на него? Il faudra revenir, on ne va pas faire maintenant, mais sur les raisons pour lesquelles nous sommes si attachés à l'époque contemporaine à cette idée de la souffrance de Dieu, parfois même jusqu'à un pathétique. Следовало бы задуматься над основаниями такого суждения, которое в наше время популярно, о страдании Бога. Иногда это выглядит чисто патетическим утверждением. Le père du fils prodigue souffre-t-il? Отец блудного сына, страдает ли он? Le père du fils prodigue est-il triste? Отец блудного сына, грустен ли он? Si il souffre, cette souffrance ne peut être qu'une souffrance de compassion. Если он страдает, то это страдание может быть лишь состраданием. À ses yeux, le fils parti est toujours resté l'héritier. В его глазах сын, покинувший его, всегда оставался наследником. La seule chose qui puisse attrister le père, c'est de voir l'enfant privé de son excellence par sa propre faute.
И единственное, что может заставить грустить отца, это отказать сыну в этом качестве наследника из-за его ошибки. Donc, s'il y a une souffrance en Dieu, elle ne peut pas venir d'une blessure, mais d'une compassion. Таким образом, если есть страдания в Боге, то оно порождено не какой-то раной, а состраданием. Mon maître et ami Jean-Miguel Garrigue Мой друг и учитель Жан-Мишель Гарри prend cette comparaison familière. использует этот известный пример. Si un enfant vole 20 € à ses parents, Если ребенок украдет у родителей 20 евро, de quoi souffrent les parents? от чего страдают родители? Pas des 20 € en moins, Не из-за того, что у них нехватка 20 евро, mais de voir que l'excellence à laquelle leur enfant est appelé, c'est cet enfant lui-même qui s'en prive de voir que leur amour n'est pas entendu. но видите, что та высшая природа, к которой ребенок призван, он сам от нее отказывается и не дает ей проявиться. То есть природа любви, которая между родителями и ребенком. D'ailleurs, s'il y avait de la souffrance en Dieu, И, кстати, если бы в Боге было страдание, sa justice ne serait pas loin d'une vengeance. его бы справедливость походила на месть. Il faut donc comprendre que la justice et la miséricorde vont ensemble. Нужно понимать, что справедливость и милосердие идут вместе. Précisément parce que Dieu manquerait à son honneur, comme dit saint Thomas, en exerçant une quelconque vengeance. И, как говорит Фома, Бог переступил бы через собственную честь, слово, которое он использует, если бы действовал из чувства мести. Ainsi, la miséricorde ne témoigne pas d'un manque de puissance ou d'une retenue de la puissance. Il ne faut pas imaginer que Dieu ait besoin, il ne faut pas imaginer, essayons de ne pas imaginer que Dieu ait besoin de retenir sa puissance pour que nous puissions être sauvés ou pour que nous puissions être libres. Таким образом, милосердие не стоит воспринимать как нехватку силы, явленной Богом. Постараемся не думать о том, что когда Он являет милосердие, это не значит, что Он себя сдерживает. И это не значит, что Он мог бы по мановению волшебной палочки просто даровать свободу и полноту реализации. La miséricorde n'est pas une impuissance, mais la plus grande puissance. Милосердие – это не слабость, но высшая сила. Celle qui est capable non pas de punir, détruire, mais de sauver et de recueillir. Милосердие позволяет не наказывать или решать, но помиловать и принимать. Grégoire de Nice, cité par saint Thomas, dit Григорий Низкий, цитируемый Фомой, говорит: le fait que la nature toute-puissante a été capable de descendre jusqu'à la bassesse de la condition humaine est une plus grande preuve de puissance que le miracle au caractère imposant. Сейчас узнаем. Значит, факт всесилия, Le fait que la nature toute-puissante a été capable de descendre jusqu'à la bassesse. факт того, что всесилие Господа смогло снизойти до приземленности, до приземленного состояния человека, это самое высшее доказательство силы que le miracle imposant. Это
во 100 крат больше доказательство силы Господа, чем всякое открывающееся нам чудо. Grégoire de Nice conclut, l'humilité de Dieu montre la surabondance de son pouvoir. И Григорий Низкий заключает, что смирение Бога раскрывает нам бесконечную силу, присущую Ему. Que dire alors de la justice et de la miséricorde en nous? Что тогда сказать о милосердии и справедливости, заложенной в человеке? Dans quelle mesure cette générosité qui fonde et surpasse la justice peut-elle être vécue par nous? В какой мере эта сущность, которая утверждает справедливость, может быть отыскана в нас? Je rappelle que la miséricorde est la tristesse devant la misère d'autrui. Я помню, что милосердие – это грусть перед слабостью, нищетой другого. Que ainsi la miséricorde passe par un sentiment, par une émotion. То есть милосердие проходит через некоторую эмоцию, чувство. À la différence de ce que l'on peut penser en Dieu, nos émotions, elles, sont mêlées d'égoïsme et d'altruisme. В отличие от того, что мы говорим о Боге, наши чувства перемешаны с эгоизмом и альтруизмом. Альтруизм и эгоизм в них перемешаны. Je le disais au début, la miséricorde, penser la miséricorde pour nous, c'est être capable de penser l'amour là où il n'y a plus d'admiration ni d'estime. И, как я уже вначале говорил, для человека помыслить милосердие, значит помыслить его в том месте, где не остается уже следов восхищения или уважения. Cette miséricorde peut venir, comme en Dieu, d'un sentiment d'injustice. Il est injuste que celui-ci soit atteint par la pauvreté, il est injuste que celui-ci soit atteint par la torture, etc. Милосердие может рождаться из представления о нехватке справедливости. Мы можем испытывать милосердие по отношению к человеку, когда мы считаем несправедливо, что этот так беден, или что этот так страдает, или этот подвержен пыткам. La différence est donc grande avec Dieu, si je puis dire. Если можно так сказать, в случае с человеком разница, его отличие от Бога очевидна. Puisque notre miséricorde commence par la découverte de l'injustice, Потому что наше милосердие начинается с открытия несправедливости. celle de Dieu commence par le sens de l'excellence de la créature. А милосердие Бога начинается со смысла полноты воплощения творения. C'est pourquoi d'ailleurs, pour nous, la miséricorde n'est jamais complètement séparable de la pitié. И поэтому у нас никогда милосердие не бывает полностью отделено от помилования. Sous l'influence d'une philosophie nietzschéenne qui veut faire la maligne, qui veut se montrer héroïque, on méprise la pitié. Под влиянием философии ницшанского толка, которая считает себя самой хитрой и старается избавиться от милосердия, мы учимся, On méprise la pitié. мы научились отвергать идею помилования. Que serait l'amour sans la pitié? А чем была бы любовь без помилования? On a entendu tout à l'heure dans la belle conférence du Père Мы недавно слушали прекрасную лекцию отца Франческо. des belles descriptions des gestes d'amour. И были красивые описания жестов любви. Moi, j'aurais voulu ajouter Я бы хотел добавить, qu'un geste de tendresse est toujours aussi un geste de pitié. я бы хотел сказать, что жест ласки – это всегда также и жест милости.
явление помилования. Et les époux qui ont eu ces gestes de tendresse sont ceux qui seront capables de penser les plaies de l'autre, de soigner les plaies de l'autre. И пара, которая способна явить жест ласки, это как предвосхищение того, что они способны подумать о рубцах другого человека и о возможности излечить их. C'est la même main qui caresse et qui essuie le front du mourant. Это та же рука, которая гладит и стирает пот с чела умирающего человека. Aussi, les gestes de tendresse qu'échangent un homme et une femme ont-ils à voir avec leur mortalité? Но интересно подумать о том, связаны ли жесты ласки между мужчиной и женщиной с проявлением их смертности. La pitié, dit Aristote, suppose que l'on se sente soi-même exposé à la misère que l'autre subit. Милость, как говорит Аристотель, предполагает того, что мы видим себя открытыми к той нищете, в которой пребывает другой. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle les rares fois où nous pardonnons, И именно поэтому те редкие случаи, когда мы прощаем, nous pardonnons comme pécheurs pardonnés. мы прощаем как помилованные грешники. Nous ne pardonnons que parce que nous avons reçu le pardon. Et si nous n'avons pas conscience d'avoir reçu le pardon, nous ne pardonnerons pas. Et si nous ne pardonnons pas, nous ne serons pas capables de recevoir le pardon. Мы способны прощать лишь потому, что в нашем сознании становится очевидным, что мы были помилованы, прощены. Лишь поэтому мы способны прощать, а если бы мы были не способны прощать, это значило бы, что мы не способны понять себя, представить себя прощенными. Nos contemporains, qui trouvent sympathique l'idée de miséricorde, risquent bien de trembler ici. Наши современники, которые с такой радостью воспринимают идею милосердия, здесь могут вздрогнуть. Deux hommes, dit Aristote, sont insensibles à la pitié. Два человека, говорит Аристотель, нечувствительны к милости. Celui qui est totalement en sécurité Это тот, кто полностью в безопасности, et celui qui est totalement exposé à l'extrême détresse. и тот, кто открыт бесконечному поруганию. Benjamin Constant commente en disant que politiquement, deux hommes sont dangereux. А Бенджамин Констант комментирует, что два человека с политической точки зрения опасны. Le riche et le pauvre. Богатый и бедный. Le riche se croit à l'abri de tout danger Богатый думает, что он в безопасности от всяких испытаний, et le pauvre est condamné à ne penser qu'à lui. а бедняк обречен на то, чтобы думать лишь о себе. Voilà ce que pourrait être la miséricorde pour nous, Вот чем могла бы быть для нас милость. mais il faut ajouter que ce sentiment qui nous atteint dans la mesure où nous nous savons nous-mêmes vulnérables, Но нужно думать о том, что это чувство, которое достигает нас в тот момент, когда мы чувствуем сами себя загруженными, открытыми к тому, чтобы быть прощенными. ce sentiment n'est complet que s'il va jusqu'à secourir celui qui inspire la pitié. Это чувство в полной мере себя являет лишь тогда, когда мы приходим активно на помощь к тому, кто нуждается в том, чтобы быть спасенным. C'est ce que dit saint Augustin à propos du théâtre. На то, что говорит блаженный Августин, когда говорит о театре. Pourquoi prenons-nous plaisir à regarder les tragédies? Почему мы испытываем удовольствие, наблюдая трагедии? Et même après le film, nous disons « C'était bien, j'ai pleuré, j'ai pleuré. » И даже после фильма мы говорим, здорово было, я так плакал. Et on se trouve bon d'avoir pleuré. И мы сами себя как бы
гладим по головке за то, что мы испытали такие чувства, что плакали. Saint Augustin dit, le théâtre touche les cordes de bonté de l'homme. Les cordes? Les cordes. Pardon. Августин говорит, что театр затрагивает струны благости человека. Mais assis en spectateur, sa bonté reste impuissante et par là même devient perverse. Но пребывая в положении зрителя, он остается бездейственен, и тем самым возникает риск перверсии, то есть испорченности того чувства, которое рождается. Il faut ajouter par là que la miséricorde, du point de vue humain, ne suspend pas la justice. И нужно добавить, что милосердие на человеческом уровне не отменяет справедливости. Car l'objectivité de la justice est aussi une délivrance pour le coupable. Потому что объективность справедливости – это также освобождение для виновного. Jean-Paul II a visité Ali Aqsa, son tueur, en prison. Il n'a pas demandé qu'il sorte de prison. Иоанн Павел II посетил Али Акса, который совершил на него покушение, посетил его в тюрьме, но не просил отпустить его из тюрьмы. Que conclure? Как заключить? Que la miséricorde accomplit la justice. Милосердие осуществляет справедливость. Quelle est la forme la plus haute et la plus exigeante de l'amour? И какая высшая и является высшей и наиболее требовательной формой любви. Que Dieu seul peut pardonner. Лишь Бог может простить. Parce que lui seul connaît la perfection à laquelle la créature est appelée. Потому что лишь ему ведома та высшая природа, которой призвано творение. Si Dieu souffre, c'est de voir cette perfection ignorée. Бог может страдать лишь когда видит, что этот смысл совершенствования оказывается забытым. Ainsi, la miséricorde montre la destination finale de l'amour. Таким образом, милосердие показывает конечную точку любви. Voilà pourquoi pour nous, je disais que l'amour n'est rien s'il n'a en son fond la pitié. Поэтому я говорил о том, что для человека любовь является пустой, если в ее основании не заложена милость. Nous voulons l'amour sans la pitié, disait Nietzsche. Мы хотим любовь без милости, говорил Ницше. Cette phrase fut reprise par les nazis. Эту фразу на вооружение взяли нацисты. Et parfois, on a bien l'impression que nos contemporains vivent cet amour impitoyable. И иногда кажется, что есть в наше время люди, которые живут этой ужасной формой любви. L'amour qui ne pardonne pas. Любовь, которая не прощает. L'amour qui met un terme à la vie des malades. Любовь, которая определяет сроки для больных. L'amour qui conduit à l'avortement de centaines de milliers d'enfants. Любовь, которая приводит к умертвлению сотни тысяч детей при абортах. Serions-nous vraiment dans le monde de l'amour sans pitié? Действительно ли мы оказались в мире, где любовь осталась без милости? Je redirai donc en conclusion ce que je disais de l'amour des époux. Я вернусь в заключение к тому, что я сказал о любви в браке. Qui commence vraiment le jour où l'autre est décevant. Она по-настоящему начинается в тот момент, когда другой разочаровывает. Le jour où il est en faute. Когда другой ошибается. Qui commence vraiment le jour où il faut soigner ce corps amoureusement caressé. В тот день, когда действительно необходимо явить заботу по отношению к этому и ласку по отношению к этому раненому телу другого. Et j'attends avec impatience le jour où je serai le seul homme à trouver ma femme belle.
И я с нетерпением ожидаю дня, когда я буду единственным мужчиной, который будет понимать, что его жена прекрасна. Спасибо. Если есть вопросы. Которые меня очень волнуют. Первая история связана с моей бабушкой, которая была любимая дочь. И бабушка была очень верующим человеком, очень набожным, верующим человеком. Она ходила в церковь, читала утренние и вечерние молитвы. И когда заболела ее единственная дочь, она очень сильно молилась. Ее дочь умерла. Это была ее единственная любимая дочь. Бабушка вышла во двор, собрала все иконы, собрала все церковные книги и сожгла их свет. И до конца своих дней не вспоминала имя Бога. А вторая история связана с моими друзьями. У них заболела 10-летняя дочь, тоже единственная, тоже любимая. И они не были верующими людьми. Но во время тяжелой болезни они поверили, они начали ходить в церковь, очищались, даже изучались. Дочь умерла через некоторое время, и мама этой дочери воспиталась монахиней и посвятила всю свою жизнь Богу. Мой вопрос такой. Когда Бог нам посылает очень тяжелые испытания, между жизнью и смертью наших близких и родных людей. В первом случае, это когда бабушка сожгла все книги, это проявление эгоизма по отношению к Богу, когда она очень сильно просила, и Он ей не дал то, что она просила. И во втором случае это милость Бога, справедливость Бога, то, что, проходя тяжелые испытания, нас ждет совершенно другая жизнь, о которой мы даже можем не догадываться. Que nous ayons besoin du malheur pour penser à Dieu. Симона Вей говорит о том, что это знак нашей слабости, ранености, о том, что нам необходимо страдание, чтобы задуматься о Боге. Comme vous le dites, ce malheur joue dans les deux sens. Как вы говорите, эта трагедия может развиваться в двух направлениях. Bon, je vais être long. Я тоже, простите, немножко долго отвечу. Si Dieu n'existait pas, Если бы Бога не существовало, il n'y aurait personne devant qui se plaindre et personne de qui se plaindre. не было бы перед кем жаловаться и на кого жаловаться. Si Dieu n'existait pas, nous n'aurions pas d'autre choix qu'une résignation stoïcienne. Если бы Бога не существовало, у нас не было бы другого пути, кроме как уйти из мира наподобие стоиков. C'est pourquoi, dans l'épreuve, rendre grâce à Dieu ou se révolter contre Dieu, c'est le même geste. Поэтому в страдании признавать милость Бога, обращаться за милостью к Богу или восставать против Бога, это один и тот же жест. Comme le montre bien le livre de Job, Как показывает книга Иова, où Dieu dit « Mon serviteur Job a bien parlé de moi », когда Господь говорит: «Мой слуга Иов хорошо говорил обо мне». alors que Job proteste, se révolte, convoque même Dieu à un procès. Когда Иов восстает против Бога, обвиняет его и даже призывает на судилище. Par rapport à mon exposé, cela veut dire que la seule réponse que nous pourrions apporter à nos épreuves est de les transformer en plus d'amour. По отношению к моей лекции, можно сказать, что единственное,
способ отношения к испытаниям – это превратить их в еще большее средоточие любви. C'est pourquoi j'ai dit que la miséricorde est bien plus exigeante que cette sympathie d'animateur de club. Поэтому я говорю, что милосердие – это что-то намного более тяжелое и сильное, чем простая симпатия в любительском. Que nous dit la croix? Elle nous dit l'amour peut aller jusqu'à faire don d'une épreuve et jusqu'à transformer une épreuve en plus d'amour. Крест говорит нам о том, что испытание может стать даром, и испытание может превратиться в еще большую любовь. La miséricorde devrait pouvoir me faire passer du mal subi au bien donné. Милосердие должно позволять мне перейти от испытанного страданию к разделенному добру. Je tiens d'un autre ami, Jean-Luc Marion, une autre petite histoire allégorique. У меня есть другая еще история, которую подарил мне мой друг Марион, Mais qui en fait est due à Dostoïevski. но на самом деле она восходит еще к Достоевскому. Le mal est un faux billet. Зло – это ложный билет. Vous avez un faux billet, qu'est-ce que vous faites? У вас есть ложный билет, что вы делаете? Vous le repassez aux autres? Вы, или ложная купюра, фальшивая купюра, вы отдаете ее другому, Ou vous encaissez la perte pour vous. или же вы оставляете проигрыш себе. Et la seule possibilité face au malheur que nous subissons, И единственное возможное отношение в ситуации, когда мы переживаем c'est страдания, de se garder, d'augmenter ce malheur это sur les autres. воздержаться от того, чтобы это страдание переросло в еще что-то большее по отношению к другим. De l'assumer en soi Это принять его в себя, pour donner plus d'amour. чтобы даровать еще больше любви. C'est ce que nous dit la croix. Это то, о чем нам говорит крест. Понимаем, что милосердие в какой-то степени большее проявление любви, нежели справедливость. Однако, является ли это действительно так все время? И как может проявляться справедливость в большей степени любви, чем милосердие? Jamais. Никогда. La justice est une vertu Справедливость – это добродетель, qui porte à son excellence les qualités humaines de soin du bien commun. это добродетель, которая ведет к наилучшему осуществлению того блага, которое заключено в общем благе. Et l'homme juste est donc un homme. Vous savez qu'en grec, vertu, ça veut dire excellence. Excellence veut dire vertu. Je ne sais pas comment en russe. Arete, ça veut dire Вы excellence. знаете, что арете по-гречески, то слово, которое на латине означает добродетель, Excellence. значит полнота, наивысшая мера. Et donc l'homme juste, pour Aristote, accomplit une excellence humaine, mais Aristote exclut complètement qu'un homme puisse supporter de subir le mal injustement, qu'un homme puisse, comme je le disais tout à l'heure, convertir un mal subi en bien.
И Аристотель, говоря о справедливости, называет справедливым человеком того, кто достигает максимальной реализации своей полноты своей природы. Но тот же Аристотель полностью отрицает то, что справедливость может, того, что человек может испытывать несправедливость, и что несправедливость, что страдания, полученное, можно превратить в добро. Et quand il écrit cela, Aristote pense à Socrate. И когда он об этом говорит, он думает о Сократе. Il exclut complètement Он полностью исключает, qu'un Socrate puisse répondre au mal en homme juste, en subissant ce mal sans répondre. он полностью исключает то, что Сократ, будучи справедливым человеком, может испытывать по отношению к себе зло, при этом отвечая на него добром. Alors que pour Platon, Тогда как для Платона, Socrate qui subit le mal Сократ, который испытывает по отношению к себе est une зло, figure extrême de la justice et même au-delà de la justice comme Aristote l'avait compris. это высшее проявление справедливости и даже фигура, которая стоит поверх справедливости. Pour finir de répondre, la justice c'est très bien. В общем, если закончить, то справедливость это очень хорошо. Elle nous permet de répartir les choses. Она позволяет нам восстанавливать отношения, вещи. À 11 heures, on arrête de faire du bruit, nous dit Yuri. В 11 Юрий говорит, что мы должны заканчивать шуметь вечером. On répartit les choses. И мы устанавливаем соответствие вещей. Mais la justice restera toujours d'un ordre inférieur par rapport à la miséricorde qui seule atteint non pas les choses, mais les personnes. Но справедливость всегда будет оставаться уровнем ниже, чем милосердие, потому что лишь милосердие обращено напрямую не к вещам, но к людям. La justice concerne les choses, le temps, l'espace, l'argent, la nuit, le jour, la tarte qu'on partage. Справедливость касается вещей, времени, пространства, денег, пирога, который мы разделяем. La miséricorde divine atteint la personne. Nous sommes miséricordieux comme ceux qui ont reçu le pardon. Бог милосерден по отношению к людям, мы в свою очередь милосердны в той мере, в которой нам было даровано прощение. Живем. Больше нет вопросов?